Самый лучший автомобиль российского автопрома, последний выпуска Lada X-Ray. Человек жалуется на стук. Вывернули мы руль влево. С правой стороны мы слышим глуховатый стук. С левой стороны что мы слышим? С левой стороны мы слышим, как поворачивается опорный подшипник. С левой стороны стуков меньше. При повороте руля, а именно при повороте колес руками, чувствуются перекаты то легко, то туго. Ну и в промвале имеется люфт. Рейку снимаем, отдаем вам на производство. Промвал снимаем и смотрим, что с ним не так. Если что, то будем ехать и покупать ему новый промвал. Поступила рейка с СТО Lada X-Ray. Жалобы клиента на стук с обеих сторон, и с водительской, и с пассажирской. Касаемо водительской, присутствует люфт в зубчатой паре. Так. Также щит втулка с пассажирской стороны. Будем разбирать, изготавливать новые втулки, устранять зазор в зубчатой паре. Перед тем, как приступить к разбору рулевой рейки, соответственно, у нас здесь под шплинт есть паз. Выставили в нулевом положении вал и нанесли метки, чтобы при сборке у нас совпало нулевое положение с рулем. Итак, рулевую рейку разобрали, все вымыли, обезжирили. Вал отдаем на полировку, явной коррозии нет. Также выявили небольшой люфт в подшипнике упорном. Его тоже будем срезать, менять, устанавливать новый. Изготавливать новую втулку и приступать уже к сборке. Lada X-Ray, рейку собрали. Все по меткам совпало в нулевом. Люфт устранили в зубчатой паре. Также изготовили новую втулку, теперь не стучит. Рейка в идеале, готова к установке на автомобиль. Так, ну что, Lada X-Ray ремонт мы закончили, загнали на стенд сход развала. Александр занимается подготовкой к регулировке углов установки колес. Рейка у нас стоит отремонтированные, хомуты новые, пыльники новые. Все у нас хорошо. Рейка, естественно, у нас была сухая. Кстати, пожалуйста, к Александру может приезжать любой автомобиль, любая калибровка, любая регулировка. Все выставляет, все будет в зеленой зоне, все будет в допуске. Машинку регулируем и отпускаем с Богом к хозяину на счастливую эксплуатацию дальнейшую.